Здравствуйте. Здрасте. У меня проблемка есть. Какая? Рассказывайте. Ну, неудобно это говорить, но... С коробкой что? Нет, как вам сказать? Руль. Нет, там сзади. Ну, Сзади. в общем, вы не смейтесь, но когда я на заднем сиденье занимаюсь... Ну, вы поняли. Чем Мне занимаетесь? Ну, Не понял. вот это... А, сексом, ну. Да, ну, мне там что-то скрипит. А, ну пойдемте глянем, что там скрипит. Да, действительно скрипит. Что это? Такие звуки, знаете, не характерные какие-то. Ну, есть у меня специалист, сейчас посмотрит. Рома! Ром, Чего? иди сюда. Ага. Тут у девушки какие-то скрипы на заднем сиденье не характерные. Глянь. Ага, разумеется. Здрасте, Рома. Ну, идем покажу. Давай, мастер. Так, посмотрим. Знаете, реально очень хороший специалист. Я просто, знаете, по большому транспорту. КамАЗы, там, комбайны, трактора. Ну, да-да-да, как говорится, чем больше машина, тем меньше мужчин. Да я не об этом. Да ну вас. А такая... Что там с машинкой? Очень хорошо скрипит. Да? Такая, что делать? Так специалист нужен. Сейчас позову. Дядь Палик! Дядь Палик? Дядь Палик. Да, Ромчик, что хотел? Здрасте. Вот, дядь Палик. Наш самый большой специалист по скрипам. Ну, не только по скрипам. Чем-то помочь? Вы знаете, я, наверное, сегодня уже устала машину чинить. Так в чем проблема? Оставляйте ее здесь. Мы вечером с Ромчиком вместе посмотрим. Да, Ромчик? Не-не. Дядь Палик, вы, наверное, сами. Без меня посмотрите. Там скрип не такой себе. Скрип такой. Ну, ладно, могу и сам. Мне не впервой.